Thank you Третій батальйон 79-ї окремої аеромобільної бригади з'явився вже тоді, коли антитерористична операція йшла повним ходом. Створювали його волонтери, бійці добровільці. Тож народ зібрався у казармах різний. Одним з таких бійців став директор відомого в Миколаєві підприємства Літопис, блогер, сам колишній волонтер Ілля Полянський. Практически з самого початку конфлікту я займався допомогою батальйонної розвідки. радиоэлектронной разведки, потом э, мы начали расширять свою деятельность, а, потом э, я просто понял, что это мужской выбор и все. Ехал мимо военкомата, заехал, вот. а с военкоматом как, если двери за тобой захлопнулись, то уже пошел. Вот. А когда зашел в военкомат, как раз оказалось, я ничего не знал про батальон «Феникс», что батальон «Феникс» формируется. Ну, логично было, что это мы пошел. З початку конфлікту на сході до армії потрапило багато людей, які не просто не мали в мирному житті до неї жодного відношення. Вони його і не збиралися мати. Так само Ілля за його словами, строково не проходив у пейнтбол, не грав. А оскільки Ненецька став артилеристом, слід добавити, і до гармати ніколи не підходив. Довелося освоювати гаубицю Д-30 з нуля. До речі, як і більшість новоявлених боїв війни, з якою ми працюємо, гаубиця Д-30, це дійсно унікальна очень успешное очень надежное простое но надежное орудие и очень точное поломать очень сложно вот потому что ну, все такое очень серьезно сделано можно пленкувал добить там когда нужно не может там примерзло вот конечно есть проблемы есть вопросы сложно пока с армейским обеспечением. Но по возможности мы заказывали, что на заводах запчасти, какие нам надо было там восстанавливать. Но в принципе, должен сказать, что ремонтники приезжают оперативно и свою работу выполняют. Всі без винятку бійці свій перший бій пам'ятають не завжди у подробицях та сам факт точно. Лейля говорить, що розуміння я на війні до нього прийшло набагато раніше і досить несподівано. Перший раз я коли внутрішнє, що я дійсно на війні настоящий, це ще давно ще в августі місяці на Терновці, на першому занятті по тактичній медицині. От вот тогда вот я прочувствовал, да вот, що війна, вот що може бути со мною, що може бути моїм товаришем. Почему-то тогда для меня пришло. После этого наступило, ну, я бы не сказал бы, ну, как бы, ну, спокойно ко всему относишься. Ну, работаешь и работаешь, коллектив очень помогает, потому что, ну, ты не можешь подвести своих товарищей, и товарищи тебя поддерживают, и ты товарищи поддерживаешь. И вот вместе одним коллективом, э, ну, действительно, я хочу сказать, я там такими бизнес-категориями, наверное, часто мыслю, но, во всяком случае, в нашей батарее сложилась действительно команда. У артилерістів, мабуть, самий пафосний серед військових позивний боги війни це дорогого коштує. Але чого в нашій Іллею шполянським розмові було замало, так це саме пафосу. Волонтер навіть у лавах військових волонтер. Тому набагато більше було спостережень, що, як і чому, як створюються нові підрозділи, як працюють разом колективи, чому не витримують? Були люди, які прийшли, були люди, були де командирів, на командирами назначили. Ці командири вони не оправдали, я Я в виду, командири розчотов, не оправдали. своего звания командира или эту должность не потянули. Были люди, которые сломались. Но постепенно, ну где-то, наверное, превратилась в боевую единицу где-то на третий месяц. Вот все, кто пройшов крізь війну, говорят, бои, адреналин, атаки, все это разумело есть. Та в первую чергу, война – это тяжкий труд. Своими, кстати, профессиональными болячками по родах войск. У очень многих ребят проблемы с позвоночником. Я свою проблему решил очень просто, ну в блиндажах понятно, мы спим на твердом, на, на, на плоском и твердом, но относительно, ну если ты хочешь, чтобы совсем там не, не это вот, то ты понятно пол в блиндаже выравниваешь. А если говорить про э, нахождение, на, когда мы на отдыхе, да, э, в селе, то я себе просто сделал деревянный настил и положил его на пружинную кровать, вот, на него положил матрас и свою спину полностью излечил. То есть я на сегодняшний день у меня до армии болело больше, чем сейчас. Про небоевые втраты в армии говорить не полюбляют. Та приховывать это не дуже корисный подарунок для новобранцев. Ну вообще в основном по здоровью. А, это связано в первую очередь по моим наблюдениям. А, если человек не умеет пить, точнее умеет много пить и пьет много, то совершенно очевидно, что придет день, когда он э, сляжет. По болезни, причем серьезно. Это закономерность, потому что человек ослабляет очень сильно свой организм в силу нагрузок, в силу переохлаждений, э, большого бессон ну, в общем, понятно. И люди попадают, открываются и хронические болезни, или они подхватывают серьезные новые. Это может быть пневмония, это может быть, э, это может быть э, там, ну, в, самые в общем. разный и вот это очень часто. Это типичная ситуация. Я думаю, что если ты вот общаешься, это, наверное, не я один говорю. Вот. По болезням, конечно, многие люди, потому что возраст разный. Психологически бывает такое, что не принимает коллектив. Ну, такое бывает. Не то, что не принимает, а человек, не, человек в коллективе не ведет себя адекватно. То есть не становится членом команды. И вот рано или поздно этот человек выбывает. Либо сам, либо, либо просто с ним перестают другие работать. Но все-таки это в нашем подразделении это единичный случай. То есть это можно по пальцам пересчитать. Зміни, зміни зміни це слово в Україні за останній рік звучить чи не найчастіше зміни політичного устрою, принципів життя, свідомості. Причому, здебільшого, це гасла, а не констатація факту. Тож як йдуть справи в армії зі змінами з точки зору рядового артилериста? Чесно скажу, за три місяці я якоїсь яркої динаміки, швидкої, не помітив. Але я дійсно іскрині зовсім віжу. и верю в и те изменения. Я, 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 вижу их, наблюдая пока по средствам массовой информации там, или по социальным сетям. Я вижу, что действительно идут и грядут изменения в Министерстве обороны. Ну, все-таки в обеспечении есть, да, там, там чуть нам удовольствие больше стали платить. Ну, сейчас это 3-400 в общей сложности, там, с надбавками за аэромобильные войска и все прочее, и она же отошна то есть получается 6800. Это у рядового бойца. Ну, вот, у командира орудия чуть больше, у наводчика чуть больше, у командира орудия еще больше. Ну, в этих пределах. Пока, кроме улучшения взаимодействия между подразделениями, в целом наблюдается туго. Но я вижу к этому движение. Я просто понимаю, что процесс очень инертный. Хотелось бы быстрее. Чи не дві третини розмови з Іллею прийшлися не на спогади боїв та героїчні вчинки. Цього до речі взагалі не було, а на поради молодим. Бо книги і всесвітня мережа це зрозуміло скребниця знань. Але краще за пораду від людини, яка все це пройшла особисто, нічого, мабуть, немає. Тим більше, що саме солдатський побут займає більшу частину часу на війні. А найстрашніше у цьому побуті, за словами ветеранів, бруд. Тим на в грізі, і ти в цій грізі работаєш. именно работаешь. А если говорить про землянки, то про блиндажи точнее, то, ну, мы со временем научились делать правильные блиндажи, и которые не текут, которые теплые, и уже разбираемся, какие печки, буржуки удобные, какие неудобные, какие горят дольше. А в принципе, на сегодняшний день мы добились у нас всегда тепло в землянках. Вот учишься всему, быстро растапливаешь ее, учишься ночью подбрасывать, там открывать каждые полчаса глаза и подбросить, но при этом не просыпаясь. Вот если там топить, ну достаточно быстро они просыхают эти землянки. И в принципе мы вот за счет пленки научились там, несколько слоев. Это все опытным путем нет пока, мы не видели каких-то там рекомендаций. Вот, опытным путем добились, что даже при самом сильном дожде и летающем снеге они не протекают. Вот Это, конечно, очень важно. То есть сон, все-таки есть сон и тепло. Это важно. Какое еще быть на передовой? Ну, питание. Питание э, мы пришли к тому, что лучше один раз в день хороший обед. Но так как мы готовим сами для себя, имеется в виду подразделения готовят для себя, они а там какое-то крупное. На, если бы это был на батальон 500 человек, то понятно, там еда всегда была бы типична. Мы там всячески ухищряемся приготовить и жареную картошку вот, на огневую и там картошку перевести к этому, ну, тюльку вот или там, например, сборную солянку или грибной суп. То есть мы как-то ухищряемся радовать тех парней, которые находятся на передовой. Ну, а они, соответственно, когда мы на передовой, они стараются это делать для нас. Вот. Завтракаем, мы как правило, разогревая что-то из вчерашнего обеда. А, ну, там, в силу того, что ложишься рано, особенно сейчас, ну, сейчас уже чуть позже темнеет, ложишься рано, ночью нести караулы, ну, как правило, там, что-то, либо в чаек там, в сухомятку. Вот. В принципе, вот как-то быть сказать что то есть мы его организовали нормально ну но нужно то есть есть какие-то да вот обязательно, желательно в каждом расчете чтобы была бензопила то есть какие-то желательно чтобы на те там несколько блиндажей был один генератор ну там с топливом там -то более-менее все нормально чтобы хотя бы было освещение да и там можно было подзарядить лампочки которые будут ночью там пусть он хотя бы днем крутит тут генератор рации подзарядить вот Желательно, чтобы люди были хорошо одеты. Желательно, чтобы, допустим, на все позиции, сколько там их, 5, 10, 15, где есть эти блиндажи, чтобы карематы везде лежали, чтобы их не надо было за собой таскать. То есть есть какие-то такие вещи, которые пришли опытным путем, свой быт организовали. Я не могу сказать, что его кто-то централизованно особо организовывал. Мы этим больше занимались сами, спасибо и волонтерам тоже. Вот или там где-то на свои деньги. Ну... Но не так страшно, как это кажется. Во всяком случае, я скажу так. В нашем подразделении нет ни одного обморожения. Я считаю, что это показатель. То что делать, если вам пришла повестка? На что ожидать? Чего бояться? Понятие дедовщины неустанных отношений отсутствует напрочь. Это я точно говорю. Если какой-то человек начнет прессовать другого, его осадят его соседи. Это я говорю не только по нашему, да, там, добровольному, добровольскому доме. Это я говорю там по другим частям, с которыми общаюсь, здесь чисто мобилизованы. Нет, такого не будет то есть это точно второе это понимать что паника и страх это первый именно именно страх нерациональный это самый верный путь к каким-то неприятностям вот дальше ну, э, нужно понимать, что там на фронте есть. Из, нужно иметь свою личную аптечку. Мы не говорим про тактическую, да, а вот свою личную аптечку, то есть обязательно иметь точно, что я могу сказать, что много пить. Вот это точно нужно, потому что забываешь при работе, забываешь пить. Э, происходит обезважение, ты не понимаешь, почему ты плохо себя чувствуешь. Вот. Точно могу сказать, что в землянках обязательно их нужно проветривать или лучше еще делать воздуховоды, потому что буржуйки пережигают кислород. Это незаметно. Утром встаешь с чугунной головой. Точно, что нужно держать ноги в тепле. Вот. Я не рекомендую категорически носить резиновые сапоги. То есть лучше пусть ноги промокнут, чем ты будешь ходить в резиновых сапогах. Я просто вижу, ну, что от резиновых сапог, там, от двух суток у ребят потом ну, плохо с ногами. Вот. Точно я рекомендую носить семейные трусы, а самые простые хэбэшные. Вот. И рекомендую носить самые четко хэбэшные носки. Вот там всякие вот, ну не носит капрон. Обязательно я рекомендую каждому бойцу иметь, э, во-первых, обязательно купить хороший нормальный пояс, не такой, как выдают в армии, а нормальный пояс, солдатский ремень и обязательно купить нож на пояс. Это обязательно. Вот вот как-то и он так часто нужен нож там и что-то открутить и открыть консервную банку и от, там настругать веток вот. Это вот такая вот мелочь обязательно. Никак ну никак не прокатит быть в одних берцах, потому что рано или поздно тебе их нужно сушить, сейчас весна, поэтому нужно хотя бы две пары, хотя бы. У меня, у меня лично три пары, потому что ну, сейчас раз, нет, сейчас опять две, потому что они я уже убил. Вот э -э обязательно. Ну носков-трусов иметь побольше, чтобы их иметь возможность менять э и там собирать, может быть, не получится. Но. Точно я что рекомендую, это почаще мыться. Люди, які рідко моются, чаще болять, це домічні. Ми це, вплоть до того, що холодной водою, не бояться просудитися, організм адаптується. В будь-яких усіх ми точно, що нужно, це влажні салфетки, які виручають. Дуже сильно. І до речі, не слід боятися, що військову службу не витримаєш фізично. Легко не буде, це зрозуміло, втім, і неможливого нічого немає. Я думаю, що якщо говорити про мене, то наверняка, как у артиллериста, у меня недостаточно лично у меня, то есть там вот по такому, как там, наверное, бег это слабое, то есть мы носить привыкли, таскать привыкли, там даже бежать, когда там подносить снаряды, но все-таки, наверное, бег на дальней дистанции, это, наверное, проблема, какие-то вот тактические приемы э, и так далее, это, наверное, вопрос. Но именно нашу артиллерийскую работу э, мы делаем, и в общем, в целом, ну, смотря на, опять же, советские нормативы, которые были достаточно жесткие, мы вполне в них укладываемся. То есть обычные юристы, директора, фермеры, водители, строители, шахтеры, ну, я там не помню, кого еще, скульпторы по льду, вот. Эти нормативы выполняют. Из этого, ну, не боги крышки обжигают. Вот, ну, то есть обычная тяжелая, неприятная, может даже и там отвратительная мужская работа. Котору нужно виповнити Чи надовго перемир'я на фронті, можемо лише гадати, та солдати їм сьогодні користуються по повній в першу чергу, щоб відпочити від бруду, від вибухів від недосипу виматують очень сильно зміни позицій. Вот. очень сильно виматують грязь. Грязь выматывает, просто ну, это не передать, потому что когда грязь, то проблема все. Проблема стрелять, проблема ходить, проблема бегать, проблема э -э разложить, э привести к бою орудия, проблема отбиться орудием, проблема передвигаться, ну, проблема абсолютно все. Э -э ну про Зимой еще ж ко всему одежды куча. Вот, это тоже сильно утяжеляет. Э -э ну потом наступила привычка, но, конечно, перед перемирием была очень большая, очень большая нагрузка, очень было тяжело, очень сильный был огонь со стороны неприятеля, и с нашей стороны был, соответственно, была контрбатарейная борьба. Тем не менее, ну мы ждали очень перемирия. Я говорю честно, из исключительно практических соображений просто выспаться. Это правда, то есть мы не думали там, ну понятно, что я лично как солдат, я лично как гражданин страны я хочу, чтобы перемирие в любом его виде продлилось подольше это лично мое мнение, это не значит, что нужно распускать армию, или это не значит, что нужно это, это значит, что нужно в этот период армию, конечно же, укреплять э, строить оборонительные сооружения, подтягивать войска, мобилизация, конечно другого сегодня альтернативы нет но я за перемирие, потому что я не, хочу, я не хочу в этом безумии участвовать. Я в нем участвую исключительно по необходимости.